Крутой случился поворот. На неокрепших на плечах держались тысячи слабов. Они стояли у станков, в окопах взрослым помогали, в разведке брали языков, в партизанах воевали. Немало их, детей военных в сырой земле у нас лежит. И честь победы несомненно по праву их принадлежит. И мы не станем памяти перечить, и вспомним дни далекие, когда на детские, на маленькие плечи упала вдруг детская беда. Была зима и жесткая, и метельная, была судьба у всех людей одна. У них детства не было отдельно, а были вместе детство и война.
войны